Всем привет, ребята, с вами я, Салымбекович. Ребята, я поменял свой ник, конечно. Ребята, раньше был Кути, но с сегодняшнего дня Салымбекович, ребята. Ребята, подписываемся на канал, подписываемся и пишем комментарий. Ребят, в сегодняшнем видеоролике мы будем делать ремонт для своего дома. У нас есть дом, я приехал в такой город или район, не знаю какой. Классно так, мне нравится, и будем тут жить и видео снимать. Это у нас первая серия про нашего, не знаю, Морасордо, так назовем, да, свое село Морасордо, так называется будет. Так, вот такой у нас городик, небольшой, необычный, красивый. Мне, понравилось, конечно. И, ребят, поставьте ради такого, города лайк, да. И будем сейчас начинать нашу ремонт. Я жду лайк. Так вот, ребят, что, начинаем, да, наш ремонт. Кстати, я с модами будем делать, с модами классными. Так, здесь у нас вот эта кухня, не знаю, кухня будет здесь у нас. Так, что, еще второй этаж есть тут. Вот такой второй этаж есть. Тут у нас спальни. Тут у нас здесь не знаю что будет строить. А здесь тоже не знаю. Здесь ванна здесь. Так, еще вот здесь есть склад. И первый этаж. Лагает Майнкрафт. Ну, ладно, все равно. Пофиг. Здесь у нас телевизор будет стоять. Как там называется, я забыл. Ладно, пофиг. Телевизор будет стоять. Здесь у нас вот такой вид у нас красивый. И в этот дом будем делать ремонт. В общем, ставьте лайк еще раз. Так, у нас много модов. Очень много, слишком много. Поэтому лагает Майнкрафт немножечко. Вот такие у нас моды, еще раз моды. Смотрите, сколько тут модов, смотрите, ё-моё. Миллиард модов, мне кажется, миллиард модов. Понимаете, миллиард модов. Что есть, что нет, не знаю, я даже сам не знаю, что есть, что нету. Так, вот такие очки, пачки, все есть. Там, бутылка есть еще, прикиньте, ха-ха, бутылка вина. Еще вот такие моды, короче, вот такие моды. В общем, если кто-то хочет со мной сниматься, пожалуйста, давайте пишите в комментарии, что я буду с тобой сниматься, буду помочь каналу. Кто-то хочет, да, кто-то хочет. Так, диван есть, диван взял, конечно. И вот все, вроде, да. Так, много модов, ё-моё, я уже даже устал. Так, даже устал уже разговаривать, ё-моё. Давай подписывайся на канал, сколько раз надо сказать тебе. Так, ребят, короче, я уже устаю разговаривать, поэтому, пожалуйста, подписывайся на канал. И я уже дальше не буду разговаривать, просто буду ставить музыку, и вы будете смотреть. Сколько минут, не знаю, займет, но смотрите. В общем, не буду делать скорость, все такое, не буду делать все. Или давайте сделаю скорость, и вы будете нормально смотреть. Немножко там 2х или 3х немножечко, да. А пока смотрите модов, сколько тут много модов, посмотрите, сколько, миллиард даже. Еще я должен добавить немножко модов. Да, еще буду добавлять там машины, все такое, оружие, все такое добавить буду. Вот видите, все есть, прям. Все прям. Кто со мной будет играть, это все будет иметь. Ребята, сначала лампочек найду, потом повешу и буду дальше ремонт делать нормально, да. Сначала кухню буду делать, потом уже следующие комнатки иду.
ребят, как вы видите, уже я почти все лампочки повесил и уже буду делать, ну, кухню буду делать что. У нас огромный инвентарь, по-моему, я не смог найти ничего, понимаете? Я, не смог почти найти, что нужно мне. Искал. И так время уже пролетело, поэтому почти уже 20 минут или где-то, не знаю, 15 минут, не знаю, так ролик длится.
Ребят, уже дальше буду строить в следующем серии, потому что уже устал. Если кто-то смотрел с радостью, то тебе огромное-огромное спасибо. Ребята, всем пока. Пока-пока, лайк поставь.